Люди с давних времен стремились познать любовь. Стремились найти, поймать, удержать и объяснить любовь. Время идет, но сущность любви так и остается загадкой и тайной. Это и есть великое чудо, которое встречается только у любящих людей. Властью, данной мне любовью, вашими родителями и присутствием всех самых близких и родных людей, я объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга поцелуем!